На конкурс дети читают стихи. Я Кудрявцева Алина, Саша Черный зимой. Снежинки, снежинки, седые пушинки летят и летят. И дворик, и сад белее сметаны. Под крышей висят прозрачные льдинки, дымятся лужайки, кусты и тропинки. За садом молочные страны сквозят. Лохматые тучи нахмурили лоб, а ветер колючий сгребает сугроб, бросает снежками. Над пухлым забором несется прыжками, и белым узором заносят мохнатые окна и дверь, и воют, как зверь. Вороны прозябли, кусты словно грабли, кусает мороз. А ветви берез, как белые сабли, то вправо, то влево, кружусь, как волчок. Эй, снежная дева, возьми, подыми на сквозном дирижабле и в стае снежинок умчи за лесок.